Уважаемые телезрители, сегодня на нашем канале пятница, 13 декабря. Пятница 13. Пятница 13. За окном дует ужасный ветер. И мы сидим на озере Бабы-Яги. Точнее сказать, Уилги. Моя жена так назвала Бабы-Яги. Вот. У нас тут у Максима новая обновка палаточка. Берег, да, называется? Берег и палатка берег, печка берег, камин. Камин — это отдельная история. Он уже немножко закоптился, что-то мы, может, не так делаем. Да Вот, нет, все так. но вот такой он. У нас тут очень комфортно, тепло, уютно. Играет прекрасная музыка. На столе прекрасные закуски. Сейчас чевапчичи будем. У нас пельмешки за бортом остужаются. Селедочка, морковочка. Хлебушек с какими-то там злаками. Максим готовит сковородку. И будет сейчас что-то жарить. Если поймаем, тоже пожарим. А, не, ну ты покажи, сколько мы карасиков поймали. Так, кого там? Ну, покажи хотя бы тех пяток. Вот этих карасиков мы поймали. Сегодня клев плохой, очень сильный ветер, видимо, из-за этого. Полная луна, ветрище. Полная луна, ветрище, да. Вот так вот у нас удочки установлены. Максим начинает колдовать. А это что такое? Это масло такое? А что оно белое? Супер оливковое. Все понял. Вот еще карасик бы клюнул прям под эту запись. С погодой, конечно, нам не очень подходило. А я сейчас ради интереса даже вот открою палатку, чтобы телезрители поняли, какой тут трэш. Мы пока шли, нас чуть не сдуло. Там вообще трэш. Все сдувают пельмешки, да, если их видно. Вот пельмешки. А вот такой ветер у нас здесь. Вот так мы сидим в палатке. Класс. Вот. А здесь снова уютно, светло, тепло, чевапчичи. Блин, наверное, на ютубе такой не пропустят. Архангельская. Пивасик. Ну, Да ладно, пивасика-то уже нет. в общем, лучше не придумать. Самое главное, каминчик. Причем мы сидим здесь практически одни, всего 3 палатки. Я не знаю почему, но вся толпа там. И мы ВКонтакте списались с людьми, тоже говорят, толком не клюет. Но здесь мы сидим, у нас всего 4 палатки. И больше никого на все озеро. Ну, на всю видимость озера. Мы как цари здесь. Пис. Чевапчичи подгорают. Нет, все под контролем. Под контролем, отлично. Ой, запах-то какой божественный. Только что карасик вот на эту удочку попался. Ладошечный, да? Ну, такой же, как все. Как показывали ранее. Ветер еще сильнее стал. Я даже сейчас окно открывать не буду, там просто палатку шатает. Когда ветер перестает, сразу поклевки. Так, набегом. Ну вот сейчас с ветром, кстати, одна была. Ну, клев плохой. Клев плохой, да, потому что, ну так, сколько мы часа 3 тут сидим, 5-6, сколько, 6 карасиков поймали. Температура, что там, минус 9, минус 10, палатки 21. Комфортно, хорошо, отлично, печка вообще, я доволен. Красота. Красота. Почему? Где в туалет надо идти? Так. Попади только, пожалуйста, в ведро, ладно? В первый раз. Пожалуйста. Спасибо. О, тут клюет тоже. У меня что-то ничего не клюет. Вроде все маленький там сидим. Я уже не
высаживаю. Ошметки всякие. Вот он, считай, один палет закинули, вот он горит и тепло, и все. Угу. Вот так по одному подкидывай. У тебя этот, как это называется, катушка с этим, с подсекателем-то, не фрикцион, а как же он? Бертрайнер какой-то. Бейтрайнер. Ну, с бертрайнером. Бейтрайнер. Четко. Умеешь, могешь, половишь. Опа, прикинь. Чего ты сорвался? Чуть по этого пошевелил. Да, что-то там на тропу ты встал, на карасик. Да что ты будешь делать, Максим, а? О, Пузатые такие, а. почему один ловит, второй не ловит? Давай, давай. Что, давай снова ключ? Сейчас. Будет. Вот что значит лунку подкормил. Не понял, сейчас еще подкормил. Вчера еще надо было это понять. Долго до тебя доходит, да? Угу. Пошла мазута. Все, остаемся. Остаемся. Эх. Максим. Да потому что ящик-то почему у меня на улице стоит? А кстати, там же пельмени-то оттуда забрали. Можно и туда кидать. Через окно будешь? Прикинь. Оп. В итоге пошевеливаешь, раз сразу же.
сейчас дома пожарю. Карасиков-то. С лучочком. Оп, шевелит. Давай. О, поднимаю. Есть. Ой, мелкий какой-то. Маленький рабочий. Без губы. Да. Угу. Глушит. Карасей глушит. Вообще. Покурить не дают. Ты куришь? Так да, я не успеваю. Нифига себе друг. Клев пошел. Блин, запутался. Улов на сковородке. Я тебе говорю, три только А четвертого? Да кидай на хвосте, Макс. Да куда на Да хвосте? кидай. Ну, он прожарится. А как Максим. он сажает? Да прожарится. Кидай на хвосте, он маленький, смотри какой. Нормально. Сейчас, они же сейчас уменьшатся. Они прыгают и... Да. Красота. Вот карасики, которых поймали час назад. Все смотри, отлично. Все влезло, нормально. Они сейчас еще меньше станут, ты их перевернешь, они вообще маленькими станут. Ой, запах пошел. В общем, за весь день мы поймали, ну сколько, с десяток-то мы поймали, да? Десяток. С десяток карасиков поймали. Клев сегодня плохой. Никакой. Печечка горит, сковородочка шипит, Ну зато у нас... пивко льется, водочка подливается, скоро спать. Это жареный карась. Наливай. Чей этот, кофеевский? Вьетнамский не кофе. полную только. Ага, нормалек, спасибо. Ладно, говорит, вырежу. Ой, переночевали, чудненько, да? С печечкой вообще чудесно. С печкой волшебно. Ни запаха, газа, ничего. Ничего не гудит. Тепло, хорошо. Вставать не надо. Да, 4 часа вон одна полета Ну, уже. покажи бежит. хоть. как висит. Да что-то слабенько нынче. Ну так это вот мы сейчас встали с утра. Ну да, там еще пол ведерка, наверное. Что-то мы поплыли тут. Болотце у нас небольшое. Люди идут. Ага, наши тоже. Ой, пахнет вкусно. Да не выкидай. Да, ну я тебе чистую дам. И живенький еще. Вот такие карасики клюют здесь. Больше ладошки. Покажи. Карася не видит. Сейчас выпадет. Нихуяк с ним медведь подходит и все, блядь. О! Блядь. Хорош. Еще на ночь надо оставаться. Да легко.
Да ты что ты, а? Ведерко уже тяжелее. Оп. Хороший, да? О, не влазит в ладошку-то. Вот интересно, а эта удочка у тебя тоже молчит, да? Ну. О, хороший. А у меня окуни одни. Клюют опять. Заколебали. Максим, меняемся лунками. Сегодня под твоей лункой пропал. Проходит. Сейчас на верхнюю вот взял. Да, сегодня там что-то окуни тусуются. Ой, Ты же не прикармливал. караси. Ну да, как покормишь, так и половишь. Ну. Че? Орел, орла Максимусом назвал. А что он у него орел-то этот летает по огороду или как? Нет? Дома только? О, блин, что-то отвлекся. Поднял. Домашний орел? Да. Ну, то есть на улицу он его не выпускает. Нет, почему? На улице живу. А, на улице? На участке. А, в клетке там или где? Нет, на участке просто. С собакой вместе. А, но он Всё. летать как бы не может, да? Ну нет, он тут вот недавно свалил. Ну, что-то дня 3, наверное, не был. Нифига себе. Соседи ему позвонили, типа, вон там в кустах, говорит, иди забегай. Ну, то есть он же летать раньше не мог, или что с ним было? Ну, ему, видимо, там лиса или кто. Хвост откусил и лапу. А, то есть у него То есть у одна него лапа. одна лапа, да, там одна как бы такая культяпка. Мгм. Ну, охотиться-то как бы не может, наверное, в лесу. Мгм. Он его в лесу как бы нашел-то. И вот он вот приехал, говорит, забрал соседей, говорит, там в кустах где-то. Все, он больше не сваливает. Че, дня 3-то голодный посидел там в кустах, думает, нафиг. А собака его не трогает, да? Не. Че, давай водичку. Ой. Вот он, карасик такой красивенький. Да, болото у нас, конечно. Все, отрыбачили мы. Ну, получилось. А сколько? Оп. Ведерко. Вот такие карасики приличные. Да, Роман Михайлович? Да. Нормально посидели? Максим Александрович. Отрыбачились нормально. Все, разбираем. Да. Так, куда? Ну все, до новых встреч. Всем пока. Пока, подписчики.